Кинерет, Израиль. Огромное озеро на севере страны. В последнее время заслуживает все больше внимания любителей ловли карп. Сегодня со мной два моих товарища, Александр и Марк, вместе с которыми мы будем пытаться поймать карпа в этом огромном водоеме. Водоем Кинерет славится своей непредсказуемой погодой, и очень часто бывает так, что прогноз оказывается неактуальным. Так случилось и в этот раз. Мы приехали под вечер, разложили снасти и поставили лагерь, но уже ночью поднялся сильный ветер в спину, который, исходя из нашего опыта, негативно сказывается на активности рыбы и на клеве карпа в том числе. Ветер был настолько сильным, что крыша нашего тента не выдержала, и нам пришлось его разобрать, создав нам некоторые неудобства в лагере. Если начинался сильный дождь, нам нужно было заходить в палатку. Двое суток мы просидели без единого пика сигнализаторов. Погода менялась слишком часто. Сильный порывистый ветер появлялся с разных сторон. Течение менялось чаще, чем обычно. Мы понимали, что рыба в этой части озера проходная. Нам нужно ждать смены погоды в лучшую сторону и подхода карпа в наш сектор. Двое суток без клёвия скрашивала теплая компания друзей. Марк привез с собой все необходимое, чтобы даже в сильный ветер или дождь готовить в палатке вкусную еду, за что ему огромный респект. Первая поклевка у нас произошла незадолго до отъезда. Мы уже начали неспешно собирать лагерь, как внезапно сигнализатор левого рудпода издал долгожданный пик, и катушка стала разматываться с большой скоростью. Сделав небольшое отступление, надо отметить, что карпы этого водоема очень сильные и вываживание доставляет огромное удовольствие. Мы зашли в воду, чтобы немного приблизиться к бровке, за которой мы ловили, тем самым уменьшив шансы ухода рыбы под нее. И через 10 минут борьбы завели красавца на 5,5 кг в подсак. Докормив 10 спомбов, мы стали ждать еще поклевок. И через несколько минут произошла очередная поклевка карпа. На этот раз поменьше, на 3 килограмма. Но он дал такой бой, что мы думали, что вес его будет намного больше. После короткой фотосессии мы отпустили рыбу и стали собираться домой. Нам предстояло в дороге обсудить следующий выезд на наш любимый Кинерет, а также сделать выводы из только что завершенной сессии. До скорых встреч, Кинерет! От компании Robbie Bites, всем натянутых лесок и желанных трофеев. Увидимся в следующий раз. Главное
Ловить и отпускать.